В конотопі продовжується виконання програми енергоефективності і енергозбереження закладів освіти і культури Конотопської міської ради в минулому році пластикові вікна були встановлені на першому поверсі музичної школи номер 1 А тепер нові вікна прикрасять і другий поверх. Можна сказати, що свершилась наконець. да? сьогодні вам привезли окна долгождане. Да, да. Сегодня нам привезли окна, это очень здорово, потому что этот момент мы ждали целое лето. А вообще окна нам ставили три года. Возник вопрос несколько лет назад, что очень холодные окна. И в 2012 году. Было принято решение э, деньги, сэкономленные галузью культуры, пустить на окна музыкальной школы номер один. И летом 2013 -го года нам поставили 19 окон. На первом этаже? На первом этаже, да. А в прошлом году э, по программе «Невка» нам поставили еще 14 окон. И таким образом закрыли весь первый этаж. Этим летом, конечно, мы ждали с нетерпением, когда нам закроют э, второй этаж. Вот. Но были определенные проблемы. Э, и наконец-то свершилось. Сегодня нам привезли новые окна. И за три дня нам их поставят. Вот на следующей неделе сделают э, откосы. И Музыкальная школа. в тепло. Да. Надо Школе... добавить, наверное, еще, что вы находитесь в здании, вы сказали, постройки 1968 -го года. Постройка, да, 1968 -го года, да. И рамы просто уже пришли в неводность. Мы, конечно, их много ремонтировали, красили, конопатили. Но, однако, когда начинали зимние ветра, это просто выдувалось мгновенно. Поэтому мы очень довольны. Но с, с новыми окнами на первом этаже вы уже перезимовали. Мы да? уже да. ощутили, и дети. Да, и да, преподаватели... да, да, да. Намного. На 2-3-4 градуса выше температура, чем была раньше. И когда начинаются ветра, просто мы их не ощущаем. Это очень здорово. То есть, дети ваши получили хороший подарок да. до, до Дня Святого Маколая. И если за три дня обещают поставить, то, наверное, на следующей неделе уже можно будет приехать. и... Да, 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 да. На следующей неделе, да, ребята сказали, что за три дня поставят окна, но на следующей неделе откосы. Вот сделаются откосы, и все, мы вас пригласим, покажем класса, как это, как это у нас, как это будет уже выглядеть.